Так, разобрали двигатель 177 с мотоблока. Хозяину не нравится, что в двигатель посторонний идет стук. Проверили, это уже тут собрал все назад. Шатун вытащили, посмотрели нормально. Подшипники коленвала, ну, под вопросом, поставили новый. Собрали, начал коленвал крутить в мертвой точке, идет какой-то стук посторонний. Снял крышку заново. Вот смотрите, что у нас получается. Вот эта шестерня распредвала вот так вот в зубьях стучит, даже при собранной крышке. Вот этот звук ему и не нравится, что когда он работает, звук такой идет. Ты-ты-ты-ты-ты-ты-ты. Поэтому сейчас посмотрим. Ну, люфт, конечно, большой. Будем пробовать менять распредвал. Если не поможет, то будем менять в паре все. Так что вот такие дела.